Страх, жалость и ужас – это три основные эмоции, на которых базируется кинематограф. Детская студия «Кадрики» организовала фотовыставку под названием «Не характеры, а лестницы, которые скрипят». Данный фотопроект был создан как творческая импровизация за счет учеников студии «Кадрики» по дисциплине мастерство актера. Фотографировала ребят Татьяна Реснянская, руководитель студии. Не характеры, а лестницы, которые скрипят. Очень необычное название. Что же оно значит? Это выражение Альфреда Хичкока, это его слова о том, что в фильме его волнуют не характеры, а лестницы, которые скрипят и могут обрушиться под героем в любой момент. Именно это у нас вызывает ощущение саспенса, сопереживания за жизнь героя, за его судьбу. Эти лестницы – это своеобразные преграды на пути к цели, к которой идет герой. И вот наши ребята, они тоже входили в образ, преодолевали преграды на пути к своей цели, чтобы раскрыть характер в действии. В первую очередь я хотела поздравить нашу телестудию «Кадрики» с таким потрясающим открытием, с такой шикарной, на мой взгляд, выставкой. Большое спасибо Татьяне Сергеевне за то, что она помогла раскрыться нашим детям, показать нам все, что они способны. А способны они, видите, как намного. А какие эмоции испытывают главные кадры нашей выставки? Сейчас мы и узнаем. Привет, покажи, какая фотография твоя? Вот эта вот фотография. А что ты на ней изображала? Я изображала веселого молочника, который здоровается с людьми. А как тебе ставили эту задачу, чтобы ты это показала? Покажи эмоцию радости. А самое радостное, что может быть в мире, это веселый молочник. Были ли какие-то интересные случаи со съемок? Были, например, как мы пытались закрыть свет на съемках. Это очень странная конструкция была. Как Татьяна Сергеевна фотографировала различные кадры. Было очень много интересного. Цвета на выставке также подобраны не случайно. Черно-белое фото ярче всего передает эмоции. За счет ярких цветов фона создается такое впечатление, что весь цвет с фотографий сбежал на них. Это основные цвета, из них и получаются остальные оттенки. А теперь поговорим с родителями маленьких моделей. Видели когда-нибудь у нее на лице такую вот эмоцию, какую вот на фотографии? Да, эта эмоция была свойственна моему ребенку, еще когда он был маленький, девочкой моей золотая, где-то до года-полтора. И я благодарна тем ребятам, которые делали эту фотосъемку, за то, что они каким-то чудом смогли вытянуть из Насти такую эмоцию и подарить нам счастливые моменты посмотреть на это. Очень эмоциональное фото. Все дети красивые, выражают всякие разные эмоции. Очень понравилась нам выставка. Очень понравилось. Не ожидали, что такой эффект окажется. Вместе все ребята смотрятся великолепно. Каждый из них действительно разный. Ну, по правде, это скрытые таланты, которые стоит открывать. Открытие выставки подошло к концу, и каждый желающий смог написать отзыв в специальном блокноте. Сейчас я вам зачитаю несколько. Изначально я не понимала смысла названия, но с вашим объяснением и яркими фотографиями у меня теперь большие материалы для раздумий. Спасибо, молодцы! Очень впечатлили образы детей, получили огромное удовольствие и от процесса, и от результата. Большое спасибо организаторам и участникам. Я думаю, что я тоже могу оставить отзыв.